Что такое? Блин. Просто плохо. Что делать? Мы с этим тоже снимаем. Что? Это здесь не было. Ну-ка, давай. О, машина. Надо идти. Ай. Это что будет? Не могу сказать. Да, это Ой, куда пошел? Это не тот автобус. Пингвины, пошли! Блин, что мне делать? Первого убить, первого купить, второго нет, делать. Ой, что такое было? Нет. Мне надо какой-то что позамись? Наконец-то перейти. Вот, лодку, кружки Да, конечно, осталось 200 тысяч. Сейчас найду 200 тысяч. Держите. А, у вас тут много денег. Ну, все готово. А, спасибо. Ну, можно и так. Все, сюда мы сейчас уже потихоньку. Карту. О, вниз. Ай, все, спасибо.